мертвый Христос, истинный Бог наш. Молитвы при матери, к силу и и жетворящего Христа, предстательстве честных небес и сил бесплодных, честного славного пророка Притечи и крестителя Господня Иоанна, всеславный и всехвальный С того апостола Андрея Первозванного, всех равноапостолей великого князя Владимира и блаженной великой дни Ольги, и живой святый санаша нашего Николая, архиепископа Великийского творца, святителя Василия Кисарика Патокийского Чудотворца, святителя Петра Могилы, митрополита Киевского и всея Чудотворца, святителей Московских и всея России Петра Алексия, Ионы, Филиппа, Ермогена, Иннокентия, Ива Итина, Дмитрия, и Тихона Дмитрия, преподобных и богоносных отец наших, Сергей Игумена Радыча Серафима Саровского, Даниила Московского, Савы Страмынского, Пакутия Боровского, Антония и Феодосия и прочих Чотворских Печерских Тива Вопочаевского, Корнилевского Печерского, Засечена мученика Константина Богородского, все таки праведный Бог и Акива и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, як у и человека любит. также с крестопоклонной недели. Сегодня вечером в нашем храме будет совершаться пассия, то есть страдание, воспоминание страданий Христа Спасителя с чтением Акафиста. Во вторник празднование в честь святителя Григория Двое Слова, основоположника литургии прежде освященных дорог. Жил святитель Григорий, епископ Римский, в VI веке. Поэтому в честь святителя Григория Бога двое слова в нашем храме будет совершаться литургия прежде освященных дорог. В среду литургия также прежде освященных дорог – и одновременно будет совершаться таинство елея помазания, то есть соборования, пятницу, литургия прежде освященных дорог, суббота поминальная, очередная, великий пост, вечером парастас, то есть Вечерняя и Утренняя заупокойные, и в субботу одна божественная литургия, в честь усопших братьев и сестер наших. И в воскресенье две божественные литургии святителя Василия Великого, а также вечером очередная пассия в честь страданий Христовых. Сегодня мы с вами, дорогие братья и сестры, чтим Святый Крест, на котором был распят Сын Божий, Христос Спаситель, Мессия, прибывший с неба на землю, чтобы спасти весь род человеческий. Столько веков человечество ожидало спасения, а оно еще не приходило. Ибо время не было таких, которые бы с неба сам Спаситель мира. И вот мы с вами видим, сколько страданий человеческий род терпел на протяжении всего Ветхого Завета. Войны за войнами борьба за борьбой. И люди проливали кровь, не зная за что. Особенно в рабовладельческий строй в эти времена, когда особенно жестоко богатые издевались над бедными, над рабами, над нищими людьми. И вот именно в этот момент и пришел на землю Христос Спаситель. Что же мы, люди, а вернее наши предки, содеяли с Сыном Божиим? Одни слушали Его проповедь, другие получали от Него исцеление, Третье – бесплатное питание. И таким образом, кроме святых апостолов и последователей великого учителя, небесного посланника Христа Спасителя, не нашлось много людей, которые могли бы пойти до самого конца до страданий своих, за новое учение, за Христа Спасителя. Ученики, апостолы часто говорили Господу, Господи, почему мы не можем творить чудеса, как Ты это делаешь? Спаситель отвечал иногда, что надо поститься. И день и ночь молиться, чтобы побеждать силу зла, то есть дьявола. А дьявола мы можем сразить только смирением, терпением, любовью, но и гордостью своего сердца. И вот мы видим, как человеческий род злой временно якобы победил над Сыном Божьим. Иуда предает своего учителя за 30 сребреников. А мы с вами, дорогие братья и сестры, в 21 веке отличаемся от Иуды. Не предаем ли мы с вами часто своих братьев и сестер, не только родных и близких, но братьев и сестер всего мира? Не ставим ли мы на первое место свое Я, а другие недостойны моего Я? И поэтому и соотечественники Спасителя, особенно священнослужители иудейские, не могли терпеть проповеди Спасителя, который на память цитировал весь Ветхий Совет, не зная или же забывая, что Он, Господь Иисус Христос, и является автором Ветхого Завета, который через Духа Святаго передавал на землю все эти писания, которые на бумаге запечатлевали пророки, великие, малые и другие угодники Божии. И вот пришло время по земному справиться, сразиться. Как они считали покарать Иисуса на поскольку он себе позволил делать, творить якобы ревизию иудейской религии, а не Спаситель часто заявлял, что у Бога нет иудея, то есть еврея? У Бога нет скифа, то есть славянина. У Бога нет римлянина. У Бога нет грека, эллина. Потому что у Бога все люди равны. Где бы они ни жили, в Африке, в Азии, в Южной Америке или в Северной, в Европе или в Азии, Люди все равны. Но мы с вами, дорогие братья и сестры, живем в то время, когда Святая Церковь не преследуется. Хотя на протяжении 20 века члены Святой Церкви Христовой терпели аж до крови. В Сибирь отправлялись, и там над ними глумились, атеисты-безбожники. А сегодня, если мы с вами читаем газеты, слушаем радио и телевидение, разве в Сирии и в других странах не глумляться над христианами? Головы рубят, глаза выкалывают, ноги и руки отрезают. Это сегодня христиане терпят в тех странах, особенно азиатских. А мы с вами имеем веру, имеем храмы, имеем православную церковь. Но душа наша далеко отстоит от этих условий и возможностей чтобы в любви и смирении покорять себя, свои грехи, свои недостоинства перед Богом. Гордыня у нас на первом месте. И поэтому вот это «я» и приводит до кровопролития, приводит до временных побед. Но эти победы приносят только и несчастья. Как для его самого, как для родни, как для всего народа, потому что Бог всесилен, только Бог может руководить нами, но не человек на земле. И Спасителя схватили, мучили, священнослужителя, еще и распяли на кресте. А кого на крестах распинали? Злодеев, хулиганов, бандитов, всех плохих людей, конечно же, не богатых. Богатые нарушали законы иудейские, но их или не замечали, боялись их трогать, распинали больше всего бедных людей и рабов. Но перед нами и перед всем миром стоит вопрос, а за что же Христос Спаситель пострадал, когда на землю принес мир, любовь, принес долготерпение и вместе с этим братолюбие, и опять же ответ тот же самый. Дьявол, сатана, который искушал Спасителя на высокой горе во время сорокадневного поста Господа нашего Иисуса Христа. И ему же захотелось, как в свое время, главы Иоанна Крестителя, которые принесли ему на блюде, я захотелось и увидеть Сына Божия на кресте распятого. Таким образом, крест, если ранее до распятия Сына Божия носил характер злобы, был орудием пыток, то после распятия Спасителя крест стал для всех христиан спасение, ибо Спаситель показал своими страданиями для нас предел. И поэтому говорит священное Писание, и сам Господь в своих проповедях отмечал, кто не берет своего креста, но следует за мною, тот не достоин меня. Понятно же, что мы должны нести только свой крест, которым нас Господь наградил. Мы часто болеем, мы часто скорбим, хороним своих близких не вовремя. Для нас это большая трагедия. Мы очень тяжело переживаем. И нисколько болеем своей болезнью, чем смотрим на страдающих своих близких и друзей. И вот крест Христов для каждого христианина является спасением, а для иудеев, а для язычников это посмешище до сегодняшнего дня, ибо они так и не постигли, этого учения, этого таинства о Святом Кресте, чтобы победить зло врага, зло общего врага дьявольского. Мы с вами любим ставить на земле памятники родным, близким, политика и прежде всего считаем своему долгу так совершать, так делать, забывая, что эти памятники временные, что эти памятники не несут в себе той высокой морали, которую несет христианская церковь. А вот памятники христианские соборы, монастыри, лавры, храмы. Вот где памятники, в которых каждый человек может поучиться и получить жизнь вечную. А самый главный памятник и над храмами, и над монастырями – это святые кресты, которые напоминают нам что и мы должны нести крест Господний. Только не чужие кресты мы должны брать на себя. Ибо многие люди дают обед. Буду делать так и так исполнять волю Отца небесного и не под силу. Многие монашествующие, особенно молодые люди, желают стать членами Святой Церкви и прежде всего какой-то общины монастырского бытия. И не выдерживают, или же многие дают обмен Богу поститься, не употреблять круглый год мясных продуктов, молочных, а не только овощи. И не успевают, и не выдерживают, начинают нарушать свою присягу так званую, свой обет, свое обещание. Поэтому, дорогие братья и сестры, прежде чем Богу говорить свои обеты, мы должны подумать, в силе ли мы, исполнить этот обет или нет. И прежде всего, дорогие братья и сестры, святой крест, который для нас является спасением, который для нас является тем орудием света, который зажигает сердца который спасает род человеческий, при котором мы с вами и перед сном, и перед днем молимся и призываем святой животворящий крест Господний, чтобы Он нам всегда в пути был, охранял нас и оберегал нас. Пусть же, дорогие братья и сестры, Святой Крест Господень всегда будет с нами, всегда будет помнить, что Сын Божий, Христос Спаситель, не побоялся страданий на кресте, но показал и нам пример, как и мы можем побеждать зло, чтобы получить добро и получить жизнь вечную. Аминь.